Кормежка птицееда, Псальмопаус кембриджи, мраморным тараканом. Попробуем дать еще один. Она недавно линала, после чего не кушала. Ой, куда побежала? К мученикам забежал. Нет, второй не пошел. Ну или пошел, ну пойдет позже, короче. Вот сейчас. Вот такая красавица. Ей уже 4 года. В принципе, недавно полиняла, поэтому думаю, будем спаривать. Подписывайтесь, ставьте лайки, у меня будет еще много интересных видео. Спасибо за просмотр. Пока, ребята.